Мне грустно. Мне грустно, черт возьми. Просто с воображения рисую. Это грусть. Блин, какая мне... Как же грустно, я не могу ничего поделать.
Морду тебе набью, кто-то там орёт, мужик. Морду тебе набью. Молодец. Он хотя бы предупреждает. Рисовать необычные. Сооружение. Мне уже все равно. Какой-то мужик там с кем-то ругается, с кем-то мужиком. Морду тебя набью. Может, иди нахуй отсюда, говорит. Кто с кем ругается? Может, я сейчас спрыгну с окна? Ну, я не знаю, разобьюсь ли я от такого расстояния. Ну, не разобьюсь. Иди нахуй отсюда, с кем-то там спрыгнуть. Я могу бы крикнуть: эй, девушка, смотри, я сейчас... Или девочка, или кто-то. Хочешь посмотреть, как парень прыгает с окна из-за безответной любви, из-за того, что его разлюбила девушка? Хочешь посмотреть? Нет, не хочу. Все равно смотри. Доставай телефон, сейчас спрыгну. Я, в принципе, могу с разбегу прыгнуть, там асфальт твердый. Прямо перед кое-каким заведением. Может, я сдохну, если с головой упаду. Все, меня забудет. Черт, я постоянно о ней думаю. Я просто рисую, что получается. Не знаю, что выходит, что не выходит. Старый лагерь. Мне надо как-то выражать это, иначе держать в себе тяжело будет. Так. Что-то он здесь изобрел. Будет смеяться, как она будет биться о крышу. Может, она так сделана, что не будет биться. Да какая разница? Я буду биться, только я буду прыгать с крыши той девятиэтажки. И буду биться один раз. Так что, какая разница? Как грустно.
Что-то у меня не идет рисование. Хотя можно было бы хорошим рисовать рисунок. Отчаяние, грусть и одиночество. Кому это надо знать? Никому. Рисую просто из воображения. Видите, это же окна неровно. Без каких мне игр рисовать? Я не играю ни в какие игры уже давно.
Put me in the limousine, drive me to destiny. Drive me to destiny. We see on the leather seats, music and ecstasy. She don't think I'm sexy, but that don't get let that don't get let that to me. Fuck her till she red, and she keep coming next to me. Fuck her till she dead, and she still coming next to me. Fuck her till. Блин, что-то так грустно, что даже грусть ощущается в голове, прям как физически. Хотя солнце светит. Может закрыть окно. Может выпрыгнуть в окно. Сейчас будет душно. Ничего. They don't see me unless I pull up Lamborghini. Everybody wanna be me till I pull up. And they meet me, I'm a dad. So sweetie, I never had a meaning. Just another fucking junkie. Trying my blood. Don't be greedy. Where's my liquid? Scolopendous. Корми мою жижу скалопендром. Оставь мою жижу скалопендром. Splash my liquid скалопендрес. They eat my memories. Feed me to my enemies. Lead me to death. I'm Lil Kennedy. I'm Lil Kennedy. Pocket full of ketamine, methamphetamine. Put me on the limousine, drive me to destiny. Pussy on the leather seats, music and ecstasy. She don't think I'm sexy, but I don't let that get to me. But I don't get let that. But I don't get. But I don't get that let to me. Fuck you till she red and. She keep coming next to me. Fuck you till she dead and she till coming next to me. Я не зря так сильно поцелуйчики печи.
Блин, как мне грустно без нее. Сердце мое. Здесь, в общем, люди стоят. Здесь стол. Здесь убивают. Что такая странная зарисовка? Можно много чего нарисовать. Сильно чувствую грусть. Был бы здесь повыше этаж. В принципе, можно толкнуться и упасть на асфальт. Я не призываю никого. Идеальное место, идеально ровный асфальт, ровно положен. ТС какая-то или то. Одна темная, другая в желтом идет. Другие.
Эй, хотите посмотреть, как я спрыгну с окна и разобьюсь на ваших глазах? Не каждый день такое вы увидите.